Ну и погодка, блин, какой. Да, как говорится, в такую погоду хороший хозяин животное свое не выпустит. Жуть. Нам еще ничего, мы домой идем, а он, смотри, шкет вообще один сидит на улице. Я слышу, шкет, ты что расселся здесь в такую слякоть, что домой не топаешь? Ой, да ну на, отстой. Давай-то поможем тебе что-нибудь, слышишь, шкет? Ой, гляди-ка, прям добренькие выискались, а ну дуйте отсюда. Уж больно ты грозен, как я погляжу. Ой, да ну на, жизнь адски отстой. Не, правда, жрать-то хочешь, небось? Ну, похавать-то, конечно, ништяк было. Ну чё, шкет, жизнь уже не такой отстой. Все равно отстой. Адски отстой. Ну вот пожрал я, а дальше чё? Мёрзнешь, небось, кстати, как волчий хвост. Вот тебе, шкет, шапка нафиг. В смысле, на голову, чтоб не мёрз. Ну а дальше чё? Все равно отстой. Ну чё, повеселее тебе стало, шкет? Ну так, малёха, только дальше-то что? Завтра же опять все равно на улицу. Слышь, ну, шкет, я уже не знаю, что тебе еще такое предложить. Не усыновлять за тебя. Да ну, я ж говорю, жизнь адски отстой. Жить не хочется. Стоп, что это было? А ну-ка давай назад. Это, кажись, там за углом, пойдем-ка глянем. Ух ты, глядите-ка, заглянем? Фига себе, что это, пойдем посмотрим. Прикинь, хрюндель, чувак цирка никогда не видел. Ну что вы тут стоите, быстрее пойдемте, там такое творится, пойдемте. Не, я тебе знаю, что дальше. Дальше еще, еще, еще. Вот так, блин, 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 бл